Нужно сделать руки вот так и пальцы вот так. Одну руку поставили, и вот у вас выглядит уже так. Вы закрываете эту. Хорошо осматривайте. У вас тут дырок не должно быть. И вот пальцы, вот один вот сюда на середину и второй. Должна получиться такая дырка. Вот я, например, вот сделал большую, да? Дул и не получается. Сделал маленькую. Получается.